такая картина у нас. Малая, не залазим. Лапка, малая, айва, тигра там у Володи, багирочка, сзади тигры. И всем охота на диван из-за того, что айву пустили, да? Айва у нас лежит. И остальные хотят залезть, но мы их не пускаем целиком вот так вот. Дали просто наполовину забраться. Тигр-то смотри, как крокодил лезет на тебя. Залезла уже, да? Да. Ох, крокодилка. Володя, ну они тебя полюбили, слышишь? Смотри, наложиться, да. Смотри, что делает. Багир тоже хочешь? Да, Все, Вов, они тебя облепили. Багир. Еще Багиру хочешь пустить? О, это да. Ой, Все, полный комплект. Нельзя. Все, так, не ругаемся. Так, короче, все, ушли отсюда все. Ушли. Уйдите. Багира, уйди. Малая, уйди. Все, давай, ушли. Ушли туда. Уйдите. Тигра, уйди, Айва, уйди. Тигра, уйди туда. Тигра, уйди сюда. Иди сюда. Давай туда. Туда. Уходи отсюда. Тигра, уйди. Тигра, уйди, говорю. Все, уйди. Уйди. Давай. Иди туда. Тигру не ругать. Багира, получишь у меня? Багир, нельзя. Все, не пускай никого, Володь, больше. Нельзя. Багира, это что такое? Нельзя. Багира, ну-ка слезь. Нельзя. Вот такие хулиганы.